Клик. А? Кто это? Кто это? Что такое? Что грязь? Кто это? Что грязь? Василий Томшин еще до белорусов Овсеенко опередил, сумел занять третье место лучших среди россиян. Многие лидеры из аэропортов и Халили, на которых делали ставку и логинов, выступили значительно хуже. У женщин белорусский триумф продолжался, потому что легкая, как перышко, подвижная и блистательная олимпийская чемпионка Динара Олимпиекова допускала промахи, но убегала от всех остальных и с большим преимуществом многих держала победу, четвертую, кстати, в содружестве. Но лидер вот этих российско-белорусских противостояний Наталья Гербулова сумела стать второй. Это по-прежнему будет Шигалень в желтой майке. Лиза Каплина, лидер российского кубка, финишировала третья. Впереди Тамару Гербушеву. Кизакевич плохо работала стойко. Мало что получилось у нас с Ковой. И здесь как раз мы видим, что многим сборницам нужно серьезно прибавлять. Но, друзья, пока, если говорить о неуспехах белорусов в морозных российских гонках, говорится, что Геннадий Мороз, он против белорусов, но отбирал оттепель за. И поэтому, дорогие сябры, пока выигрывают у российских спортсменов, причем значительно. Что приготовить воскресный день? Что там? Че